Вы только посмотрите, сколько разоблачений на кэшфлоу. Лохотрон, мошенники, развод, пирамида. Но давайте же разберемся, кто говорит правду. Привет, друзья! Почему же кэшфлоу называют обманом? Те, кто смотрел мои предыдущие видео, уже знают, что я вложил в этот проект 1000 долларов и в каждом видео показываю их путь. И сегодня в начале видео мы разберем разоблачение, чтобы понять, правда это или нас пытаются ввести в заблуждение. Давайте проверим. Итак, друзья, заходим в YouTube. Давайте впишем здесь Cashflow лохотрон, обман, развод. И смотрим, вот у нас есть в топе первое видео. 5,2 тысячи подписчиков у человека. Давайте же посмотрим, что он нам скажет. Всем привет. И сегодня мы рассмотрим компанию Cashflow. А перед тем, как мы начнем, я напоминаю, что внизу... Под этим видео есть ссылка с надежным и проверенным источником дохода. Итак, начнем. Кэшфлоу это что? Кэшфлоу это финансовая пирамида. И прямо сейчас вы видите логотип их компании. Итак, что говорит нам этот человек? Он говорит, что Кэшфлоу это финансовая якобы пирамида, и призывает нас пройти по ссылочке в описании. Давайте мы ее посмотрим. Хотите заработать просто без обмана, вот ссылка на проверенный проект. И предлагает нам пройти по этой ссылочке, чтобы заработать. Давайте же посмотрим, что это за ссылочка, как вы думаете, что здесь. Здесь мы у нас научно, как делать и продавать вот такие красивые бусы из макарон. Ну, давайте же перейдем по этой ссылочке. Вау! Букмекерский уголок, про который, наверное, никто никогда в жизни не слышал. И ссылочка идет на telegram канал. То есть, понятно, да, цель этого человека, чтобы заманить людей в свой проект путем хейта какого-то другого проекта. Давайте посмотрим, что у нас пишут в комментариях. И вот первый комментарий, а оно до сих пор существует и развивается. И на зло всем. Благодаря кэшфлоу стал рублевым миллионером. Брат на днях ушел с работы благодаря кэшфлоу. То есть мы не видим здесь практически, не практически, а вообще не видим здесь каких-то негативных отзывов, да. И я сегодня получила деньги, и вчера, и всегда, то есть этих отзывов здесь уйма. Расскажите про другие виды деятельности. Ну он вам уже рассказал, он оставил ссылочку вам на букмекерскую контору. Кто тебя купил, дорогой? Давайте мы посмотрим, кто его купил. Кто его купил? Давайте мы откроем вообще этот канал. Посмотрим, откуда он взял... 4000 подписок. Итак, ну вроде как бы нет. А нет, все-таки, давайте просто вдумайтесь в это, да? Смотрите, да, человек создал канал полтора года назад, то есть 17 октября 2023 года. Ну да, полтора года назад. За это время, вот только вдумайтесь в эту цифру, он наснимал 1278 видео. Это, блин, ну это... Да это надо по 4 видео в день снимать просто. То есть <реклама>, реклама, видимо, у этого букмекерского уголка не хватает денег на нормальную рекламу. вот И таким образом люди пытаются что-то тут как бы продумать. Так, что же он нам Именно тут еще нужно, рассказывает? Скажем, пополнять свой поток на желаемую сумму. Как... Ну, и это принцип работы. Свой кэш, пополняет... да -да -да. Шел, отправляется юрист пирамиды как источник для заработка или увеличения своих доходов потому что что что, что? вам финансовую пирамиду поэтому ребят мы однозначно не рекомендуем вам финансовую пирамиду cash flow в принципе не рекомендуем вам финансовые пирамиды как источник для заработка или увеличения своих доходов потому что Теперь смотрите, здесь он нам не рекомендует финансовые пирамиды. А давайте же разберемся, что такое букмекерская контора. Да? Букмекерская контора разве выплачивает деньги не с тех денег, которые принесли туда люди, нет? То есть это не пирамида, да? Хорошо. Ну, по крайней мере, он это не рекомендует, поэтому он свой букмекерский уголок, наверное, тоже не рекомендует. Поэтому, ребята, не стоит. Очень интересный индивидуум, конечно. Ну, как мы видим, отзывы у нас все положительные и понимаем, что это все снято непонятно кем, непонятно для чего. Давайте же посмотрим еще какое-то видео, кэшфлоу, честный отзыв. Господа, доброе утро, Алекс Пульман. И в этом видео я хотел бы дать свой такой развернутый отзыв о финансовой платформе кэшфлоу. Вы знаете, друзья, мы все с вами находимся... Так, этот человек нам рассказывает, что с кэшфлоу все хорошо. Это не хейт. Вот, осторожно, мошенники. Реклама. Друзья мои, всем привет. С вами снова я, Эдо. А довольный какой, просто ну, жесть. Меня давно не было в интернете. Вот, так Определенными вопросами, в том числе и нашими все, всеми любимыми проблемами по бок о бок. Вот, Не знаю, какими он там проблемами занимался. О, комментарии отключены. Ну, человек уже продумал свою да, стратегию. То есть как бы Тоже есть у нас какая-то ссылочка тут. Она больше не работает. Я даже не знаю, что что с него взять: незаконное привлечение чужих денежных средств в финансовую работу. Апреля, я имею в виду. И полностью заработает юра отдел, то будет стоить 20 долларов. Я говорю каждому числу. За ага. всего 10 долларов подготовка документов будет стоить 20 долларов. То есть понятно, да. Скорее всего, это какой-то юрист, который уже пытается помочь вытащить свои деньги, берет за консультацию, то есть просит за консультацию 10 долларов, за подготовку документов 20 долларов и так далее. Ну, комментарии при этом он все отключил. Не очень-то интересно. Давайте вот еще посмотрим поток кэш, обзор и отзывы проекты. Типичный развод. Итак, Привет что вас, же здесь? Друзья, на связи компания Info Universe, компания, которая знает, что заработать в интернете сможет каждый. Сегодня... Что мы видим? То есть видео начинается сразу с рекламы какой-то непонятной компании, которая также предлагает свой заработок. И также вот она поставляла здесь свои ссылочки в описании, на телеграммы и так далее. Давайте же посмотрим, что здесь у нас. Компания Pride. Все из постер какой-то, Zenodroid. Ну, это, наверное, что-то в области SEO. Давайте же посмотрим, что у нас пишут здесь в описании. Еще одна интернет-гуру. Кроме болтовни, никаких фактов. С этим я согласен автор, ты что, тютю? -тю? Огромное спасибо Васадину. Ну, как мы знаем, Васадин это основатель Cashflow. Ложное видео сообществу. Сообщество имеет 6 финансовых платформ. Уже на данный момент оно имеет 7 платформ. Как мы знаем, недавно открылась китайская платформа. Ну, херню не городи ну, в общем, и так далее. Я не вижу ни одного негативного комментария, кто бы написал, да, не идите туда, действительно, кэшфлоу, это там лохотроны, да, хоть бы уже накрутили, сами эти комментарии там написали, как бы, ну, я даже не знаю. Что мы можем еще здесь посмотреть? Ну, здесь уже рассказывают про кэшфлоу, мошенники, обман, это что-то не то. Друзья, всем названием «Поток кэш». Также напоминаю, кто еще действительно рабочий заработок, то все проверенные методы мы публикуем в нашем телеграм-канале. Ссылочку оставлю в описании под этим видео. Теперь переходим к обзору. «Поток кэш» — это некий... Опять же, видим здесь, что она рекламирует свои какие-то проекты, то есть проверенный заработок, на который прошел уже нашу проверку, ссылочка в Телеграме, да, ну и так далее. Да. Ну, естественно, нужно как-то подать и скормить людям эту информацию, поэтому нужно кого-то чем-то обосрать. Комментариев здесь всего лишь один. Это провокация, ребята и девчонки, пишите мне, я вам расскажу и покажу правду. Ну, не знаю, кто это мог написать, но явно не подставное лицо. Давайте же посмотрим, сколько времени этим видео. Итак, мы видим здесь 9 месяцев, да. Тут три года, три года, вау. Четыре года назад. 11 месяцев назад. То есть мне даже тяжело представить, да, сколько бы эти люди, ну, то есть на какой доход бы они могли выйти да, в течение этого времени. Вместо того, чтобы сидеть и снимать здесь по 1200 с чем-то видео. В итоге мы с вами видим, что все видео неправдивы, так как в них пытаются нас зазвать на какие-то другие проекты, либо предлагают какие-либо свои услуги. И комментарии под этим видео в том, что кэшфлоу работает, тому доказательство. И вот тут я хочу задать вам вопрос, почему мы так все боимся слова пирамида? Оно на нас действует просто как чеснок на вампира какого-то, да? Но ведь пирамидальные системы окружают нас повсюду. К примеру, букмекерская контора, выплаты идут-то с новых ставок, правильно? Банки, проценты по вкладам платятся за счет новых вкладчиков. Также страховые компании перераспределяют деньги между клиентами. Почему же мы их не называем лохотроном? Ведь это те же самые пирамидальные системы. И вот что я думаю по этому поводу, почему слово пирамида нас так всех пугает. Ведь это название пришло и запомнилось нам с историями МММ, B2B и других схем, где люди потеряли деньги. Но 90% потеряли свои деньги не из-за системы, а из-за своих ошибок. И проект Cashflow, он не только дает нам заработать, он учит нас распределять наши финансы, управлять нашими эмоциями. Мы говорили с вами об этом в прошлом видео. Давайте разберем классическую схему потерь. Значит, как это все происходит в большинстве случаев? Мы услышали о каком-то проекте от знакомых, друзей, которые вложили туда деньги и зарабатывают. Наши действия. Наши действий никаких, да, мы сидим, ждем, наблюдаем там, что вообще происходит. Со временем знакомых становится все больше и больше, все зарабатывают, проект набирает свою популярность, да, на каждом углу реклама, какие-то вывески, какие-то офисы открываются. И тут мы такие, надо попробовать, да? Начинает же жаба давить, все вокруг вас зарабатывают, а вы нет. Вот. И что мы делаем? Вот первая наша ошибка, что мы делаем, это мы начинаем одалживать деньги, брать кредиты, продавать какие-то там машины, квартиры, ну, просто, да, на хайпе таком. Ну, это, этого не стоит делать, так это не работает. Потому что рисковать нужно теми деньгами, которые вам не жалко потерять. Ну да ладно, это еще не самое главное. Самое главное в том, что занесли мы эти деньги, да, положили, прибыль идет, все классно, все супер. И вместо того, чтобы выводить прибыль либо часть прибыли, да, каких-то там 70%, хотя бы 80%, мы реинвестируем обратно же все 100% нашего дохода. Поэтому люди потеряли деньги, потому что все хотели попасть на обложку Forbes. И вот почему мы боимся все слова пирамида, потому что все мы слышали, что кто-то когда-то там в МММ потерял очень большие деньги, либо в B2B и до сих пор отрабатывает долги, но опять же таки потерял из-за своей вины, потому что он не разобрался, как работает эта система. На самом деле, в таких проектах все зависит от стратегии. Можно зарабатывать, можно терять. Вопрос в том, как вы управляете своими деньгами и эмоциями, в особенности жадностью. И всему этому вас научит проект Cash Flow. Главное правило: деньги любят движение. Если вы не управляете деньгами, они управляют вами. Ведь никто никогда не кричит, сколько он зарабатывает и где он зарабатывает. Все начинают кричать, поднимать панику, только когда они что-то теряют. И вот, вот эти вот люди, которые сидят и снимают по 10 видео в день, они поднимают эту тему, им же нужно на что-то снимать, правильно? И начинают это все распространять, вселяя в людей недоверие, страхи и обманное мышление о слове пирамида. Так что же в итоге, лохотрон или все-таки возможность? Напишите в комментариях. А также ставьте лайк и подписывайтесь на канал, если вам понравилось это видео. А сейчас мы перейдем в кабинет кэшфлоу и продолжим ознакомливаться с тем, как я зарабатываю деньги. Так, друзья, переходим в наш кабинет. Как всегда, не забываем нажимать нашу кнопочку «Насчитать вынаграждение». Также не забывайте нажимать кнопочку «Лайк» под этим видео, если вам понравилось. Так, видим наше начисление. Вот это 43-44 евро. Нажимаем снять. И денежки перешли у нас в копилку. Так, у нас 299 евро, 46 евро центов. Так как у меня есть на Маны Сторож еще 12 евро, я снимаю эти денежки на Маной Сторож. Запрос обрабатывается. Пока запрос обрабатывается. Я хочу вам показать. Моя лотерейка сыграла два номера. Ну, она беспроигрышная. То есть два номера в любом случае должна сыграть. И я выиграл 30 евро центов. Эти денежки тоже капают у нас прямо на кошелек. Видим статус получено. Не забываем написать благодарность. обновляем кошелечек, у нас 311 евро здесь. Итак, мы видим, у меня сейчас открыто 4 потока. Один поток я закрыл, прошло 15 дней, это супер fast flow, снял денежки. И теперь я могу открыть новый поток, создать новый поток, это будет 300 евро. Так как у меня сейчас на кушлечке 311 евро создаем этот поток. С маной Storage нажимаем ⁇ Заплатить ⁇ Платеж прошел успешно. Не забываем подтягивать e-currency. И наш поток запущен. Также после создания потока не забываем опять насчитать нашего награждения. Вот. 11 евро мы получаем с этого потока ежедневно. Итак, мы видим, что сегодня у меня 17 день. Ежедневно я получаю уже прибыль 54 евро практически. Вот. Это вся сумма, которую я уже получил как бы за эти все дни, за 17 дней. И которую я перераспределил по новым потокам, чтобы ежедневная прибыль, прибыль, чтобы ежедневная прибыль чтобы ежедневная прибыль была больше. Сегодня я вам обещал, что покажу, как открыть поток на другой ветке. Давайте перейдем на другую ветку. Это будет испанская ветка, так как у меня в Money Storage есть только евро пока. Здесь у нас нету ни русского, ни украинского языка, но так как мы уже опытные, мы можем создать какой-то поток так нет мы не можем создать какой-то поток потому что у меня тут осталось 11 евро и на этой ветке тоже 11 евро а на минимальный поток нам нужно 30 евро ну давайте тогда тогда давайте купим лотерейку тогда итак смотрите покупаем лотерейку с маной сторож берем вот и мы видим что этот же кошелек Работает точно так же на испанскую ветку. Мы заполняем здесь циферки. Таким образом наш кошелек Money Storage работает на все ветки, кроме русской и китайской ветки, для которых есть отдельные кошельки. Все ссылочки в описании под видео на всякий случай, кто захочет присоединиться к команде. Что у нас еще по новостям? E-Currency стал дороже. Как мы помним, когда я заходил в этот проект, он стоил 5,8 евро. Сейчас он стоит, давайте посмотрим. Сейчас, на данный момент, наши currency стоят уже 6 и 10 евро. Вот такие-то дела, ребята. В принципе, пока по кабинету никаких изменений нету. Также для тех, кто хочет присоединиться в команду, я создал телеграм-канал, в котором есть группа, где вы в реальном времени можете задать те либо иные вопросы, с которыми я вам помогу разобраться. Также для тех, кому интересно, как я дальше буду развиваться в этом проекте, подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Ну и смотрите предыдущие видео. До новых встреч!